Ночные песни или попросту храп. Его называют звуковым феноменом и даже громким врагом здоровья. Здравствуйте, с вами программа «Будьте здоровы» и я, Анна Князева. Сегодня мы говорим о храпе, причинах его появления и о том, как от него избавиться. По данным Центра медицины сна, после 30 лет храпит во сне практически каждый пятый, а к 65 годам храпит каждый второй. Раскатистые звуки не только мешают родным и близким, но и вызывают неприятные последствия для собственного организма. Сегодня мы хотим разобраться с этим явлением и выяснить, как избавиться от него. А поможет нам в этом кандидат медицинских наук, оториноларинголог высшей категории Андрей Евгеньевич Кашманов. Добрый день. Добрый день, Анна. Я напоминаю нашим телезрителям, что мы работаем в прямом эфире, и прямо сейчас вы можете присоединиться к нашей беседе, задать интересующие вас вопросы, позвонить по телефону 744-636. Андрей Евгеньевич, храп называют звуковым феноменом, который связывают с расслаблением мышц гортани, да? Вот почему люди храпят? На самом деле, действительно, феномен храпа, он вырабатывается, если можно так сказать, на стыке трех структур. Это мягкое небо, корень языка и задняя стенка рота глотки. То есть это средний отдел глотки. И по большому счету все, что вызывает сужение этого отдела, либо отечность слизистой, это все может провоцировать храп. Соответственно, всегда, когда говорят о храпе, номер один – это проблема лишнего веса, потому что жировая клетчатка откладывается в окологлоточном пространстве. Это вредные привычки, то есть это курение, это алкоголь. То есть то, что поддерживает в отеке слизистую глотки, то, что держит ее в отеке, расслабляет мышцы во сне, да, это касаемо алкоголя. И любое болезненное состояние, воспаление острое, аллергический процесс. Вот эти факторы все могут вызывать феномен храпа. Вот мы сейчас об этом поговорим обязательно подробнее, да, и о причинах, и о том, что с этим делать. А сейчас вот я хотела бы обратить ваше внимание на экран, да, и наших телезрителей. Мы собрали несколько интересных фактов о храпе. Давайте посмотрим. На самом деле, храп, в общем-то, да, не такая безобидная, наверное, да, история. Вот. У меня такой вопрос, Андрей Евгеньевич. Подскажите, вот существует ли какая-то группа риска, да, то есть можно ли сказать, что если есть какие-то факторы, да, вот, или там, не знаю, поведенческие или совокупность каких-то факторов, которые непременно ведут к тому, что, да, человек будет храпеть. То есть вот можно поподробнее об этом, кто входит в это? Поведенческие нет, но те пациенты, которые приходят к другим докторам, на самом деле есть такая группа риска. То есть, как правило, еще раз повторюсь, это пациенты с избытком массы тела, да, с соотношением рост-вес нарушено в плюс. Это, как правило, люди, страдающие гипертонической болезнью, ишемической болезнью сердца. Отчасти, мы будем говорить позже, именно храп и остановки дыхания во сне, они усугубляют развитие и гипертонии, и ишемической болезни сердца. Вот. И это люди, страдающие вредными привычками, то есть люди курящие, очень много курящие, люди, злоупотребляющие алкоголем. Еще тоже такой момент. По статистике храпом страдают больше мужчины, да? То есть с чем это связано? То есть это вот есть же и женский храп, да? То есть это, может быть, несколько неудобная такая тема, да, с которой... На самом деле, по статистике, вот такого выраженного перевеса в сторону мужчин нет. Он есть, но такой негласный, скажем. Да, на самом деле, потому что все равно мужчин с вредными привычками несколько больше, хотя женщины не отстают. В плане анатомии лор органов, то есть глотки, здесь корреляции нет, разницы никакой нет.
Вот. Просто Это можно, наверное, как сказать, да, какие-то сопутствующие факторы, да, которые в большей, да, здесь степени да, присущи. это многофакторное заболевание. И, ну, на самом деле, вот по нашим консультациям, даже если судить, то, как правило, все-таки жена приводит мужа на консультацию по храпу, а не наоборот. Да, и, соответственно, мы занимаемся уже. Ну вот, готовясь к этой программе, мы провели небольшой опрос среди жителей нашего города, как раз выяснили, как они относятся к храпу, как с ним борются. Я предлагаю сейчас посмотреть вот этот вот сюжет. Как вы считаете, почему люди храпят во сне? Вот чисто ваше мнение. Болеют, потому что чем-либо. От ожирения или чем-то таким еще. Ну, я думаю, что вот там сзади какой-то язычок есть маленький. Вот. И когда люди пьяные или же, допустим, усталые, вот, или старые, Да. этот язычок ослабевает, опускается вниз и храпит. Нужно тренировать, язычок тренировать, язык задними движениями так к задней стенке. И так по несколько раз. А когда вам мешают спать храп, вы что делаете? Терпеть не могу, Когда когда хочется спать, храпит. там хоть камни с неба, все равно спишь и все. А вы что делаете для этого? Я с ума схожу, я не могу, когда кругом храпят. А что делали, чтобы избавиться от храпа окружающих? В бок толкал или тапкой по башке стучал. Я храплю вообще каждый раз. А как вы от этого избавляетесь? А никак. Супруга меня толкнет, чтобы не храпел. Все. И перестаете? Да, перестану, а потом обратно вторично начинать. Закрываюсь одеялом и сплю. Перевернулся на другую сторону, и все. И храпеть не будешь. И все, да? Да. Либо лечиться. Храп это болезнь или нет? Это болезнь, я точно знаю, что это болезнь. Это болезнь. Да. А как от него избавиться, как думаете? Нужно обращаться к специалистам по сну. Андрей Евгеньевич, ну вот в продолжении темы хочется задать такой вопрос. Храп может быть вызван какими-то заболеваниями? То есть вот, это подробнее, да? В какой-то степени да. То есть в третий раз повторюсь, что номер один при храпе это всегда обращение внимания на массу тела. Да? И если есть превышение, то первая же рекомендация — занимайтесь. То есть это для кого-то это спортзал, для кого-то это режим питания, для кого-то это строгая диета, общение с диетологами, с эндокринологами. Если говорить о заболеваниях, то определенную лепту в возникновение храпа вносят проблемы наши. Вот те проблемы, с которыми приходит к нам, скажем так, пациент, это деформация перегородки носа, это хронический ринит, то есть те патологии, которые вызывают заложенность носа. Аллергический ринит сюда же отнесем. Аллергический процесс вообще, потому что при этом отек возникает не только на уровне носа и блокируется нос, но и на уровне глотки отек тоже может возникать. Это гипертрофия, увеличение небных миндалин. Нечастая патология в зрелом возрасте, но тем не менее тоже встречается. То есть вот эти проблемы, они требуют разрешения для того, чтобы облегчить ситуацию. Но чтобы их выявить, соответственно, нужно проводить грамотную, правильную диагностику. Диагностику. Ну вот мы сейчас обязательно поговорим об этом, да. Скажите, а вот если у человека, да, храп, вот пациент страдает от храпа, чем может быть вообще опасен храп? То есть что он за собой влечет, да, и как нужно, да, подходить к нему, насколько серьезно? Насколько серьезно? Да. Здесь, соответственно, в первую очередь нужно оговориться о том, что диагноз в этой ситуации звучит не просто храп. Диагноз звучит храп и синдром обструктивного апноэ сна. То есть для близких неприем, дыхания, да? то бишь остановки дыхания. То есть храп — это феномен, который вызывает страдания близких. И на консультацию порой действительно, когда приходят два супруга, очень часто это бывает, на вопрос, спите вы в одной комнате, половина порой отвечает, что уже спят в разных комнатах. То есть храп, он мешает близким отдыхать, он совершенно неприемлем для такого совместного отдыха. Плюс люди отмечают, что при поездке в командировке они вынуждены там брать отдельный номер, не могут спать с коллегами. Дискомфорт для окружающих, То да? же самое в купе, в поезде возникает очень большой дискомфорт, и они стесняются сами от этого. Соответственно, храп и синдром обструктивного апноэ сна. А вот для самого человека, страдающего храпом, вызывает
опасные вещи и вызывают вообще опасность, это именно остановки дыхания. И перво-наперво, когда сам человек или близкие замечают, что он стал храпеть регулярно, там, в одном положении тела или в любом положении тела, это происходит во сне, но это уже вошло в систему, значит, пора идти к доктору. И перво-наперво надо идти либо к лор-врачу, который осведомлен в плане диагностики и лечения храпа, либо идти в лабораторию сна. Ну, да, вот получается, что в любом случае наличие вот этого недуга — это уже стопроцентный повод обратиться к врачу. И мы сейчас Совершенно верно. дальше поговорим о том, что нужно сделать, да, вот какие обследования пройти. Мне подсказывают, что у нас есть звонок. Давайте послушаем. Хорошо. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот у меня в молодости была переломанная перегородка носа. Соответственно, теперь постоянно заложен нос и периодически храплю. Скажите, пожалуйста, что мне нужно сделать? То есть обращаться за хирургическим вмешательством или каким-то образом это можно? Без этого обойтись. Спасибо за вопрос. Вот, Андрей Евгеньевич, как раз мы говорили как об одной из причин. Приглашаю вас на консультацию. То есть, прежде всего, здесь нужно проводить, опять же, грамотную, правильную диагностику. В чем она заключается? Это всегда осмотр лор-врача, особенно если пациент предъявляет жалобы на нарушение носового дыхания. То есть это стандартный осмотр, это эндоскопическое исследование полости носа и лор-органов вообще, и обязательно компьютерная томограмма носа и околоносовых пазух. Соответственно, мы диагностируем лор-проблемы, которые могут вносить лепту и быть одной из причин храпа и остановок дыхания. И плюс это всегда ночное исследование, то есть так называемый ночной мониторинг. Он может проводиться в облегченном виде, это кардиореспираторный мониторинг может быть, это может быть полисомнография, но на практике достаточно кардиореспираторного мониторинга. Как это происходит? Пациент приходит в лабораторию сна. Естественно, сначала специалист задает ему массу вопросов. Как вы спите, какой у вас режим сна, храпите вы, да, храпите вы только на спине или в любом положении, освежающий, неосвежающий сон, есть ли у вас повышенное давление, встаете ли и сколько раз вы встаете в туалет за ночь. То есть вот эти факторы, они помогают тоже заподозрить, скажем так, степень, да, и выраженность нарушений вообще всех процессов в организме. И далее пациент либо укладывается в лаборатории сна на ночь, либо аппарат выдается ему на руки, и он спит в нем дома. Аппарат, он портативен всегда, размером примерно как сотовый телефон или большие часы на руке. Один датчик на палец, один датчик идет в виде канюли в нос. То есть снимаются насыщение крови кислородом, пульс, частота дыхательных движений, количество эпизодов храпа и количество остановок дыхания. Это достаточно одной ночи, чтобы вот Как правило, выяснить, достаточно да? одной ночи, если аппарат не слетал, то есть если пациент спит не очень динамично, скажем так, достаточно одной ночи, потому что на следующий день или через день аппарат подключается к компьютеру, специальная программа высчитывает параметры в час. Самый важный параметр – это количество вот этих полных и неполных остановок в час, в среднем за ночь. Да? Так называемый индекс апноэ-гипопноэ. И по нему есть 4 четкие градации. То есть первое – это когда остановок дыхания меньше 5. Это вообще считается физиологичным. И тогда это называется неосложненный храп. Если остановок от 5 до 15 – это легкая степень апноэ, от 15 до 30 – средней степени тяжести, и 30 и более – это уже тяжелая степень апноэ. Так вот, только имея это ночное исследование, доктор юридически может грамотно пациенту предложить лечение.
То есть правильно ли я понимаю, да, что вот именно такой мониторинг, он для всех, скажем так, причин, да, вот действует, да, то есть храпа, Совершенно будь то верно. это, как вот у нас сейчас был вопрос, будь ли то это искривленная или сломанная, да, носовая перегородка, либо какие-то другие, да, причины, которые вызывают храп. Все время как бы это стандартная процедура диагностики, которая проводится вот. Совершенно верно. Это номер один в диагностике храпа и синдрома ночного апноэ всегда. То есть без этого исследования что-либо делать с пациентом, особенно хирургически, просто нельзя. Это будет противозаконно, мы можем навредить пациенту. Давайте тогда вот в общем, да, вот остановимся и расскажем, да, нашим телезрителям, какие методы существуют лечения храпа, да, поскольку мы уже подошли как бы к этой теме, что храп это то, что можно и нужно лечить, как это происходит, да, какие вот методы есть, насколько это травматично и время затратно для пациентов. И еще я не проговорил про одно исследование. То есть в некоторых случаях и в большинстве случаев еще проводится так называемая процедура слип-апноэ. То есть слип-эндоскопия, прошу прощения. То есть когда пациенту дают медикаментозный сон и выполняют ему гибкую эндоскопию глотки для того, чтобы вот все-таки понять, храп появляется за счет неба или за счет корня языка. И, соответственно, перетекаем к следующему вопросу, да, как же лечить? Как же лечить, да, вот мы перечислили, что смотрит лор-врач, проводим ночной мониторинг, делаем слип-видеоэндоскопию. Что же делать дальше? Так вот, если у пациента не осложненный храп или легкая степень апноэ, то есть это те пациенты, которые попадают до 15 остановок дыхания в час. Вот им показано хирургическое лечение плюсом к снижению массы тела, если оно есть. То есть мы его отправляем худеть в любом случае. То есть здесь одной хирургией нам не справиться. И плюс мы ему можем предложить коррекцию носовой перегородки, устранение хронического ринита, лечение аллергического ринита и так далее. То есть, и тогда мы можем надеяться на успех. Хирургическое лечение насколько травматично? То есть сколько вот это стационар, да, наверное? То есть... Если это операция в полости носа, какая-то эндоназальная, то, естественно, это стационар 1-2 сутки, потом реабилитационный период в пределах, ну, такой самый строгий, это, наверное, в пределах 10-14 дней. В каких-то случаях предлагается еще вмешательство на мягком небе, если есть его гипертрофия, и, соответственно, опять же, мы имеем неосложненный храп или легкую степень апноэ. А вот оперативное вмешательство, оно гарантирует, что храпа больше не будет, да? То есть это проблема, которая уходит... 100% гарантии невозможно дать. И вот что касаемо манипуляций на мягком небе, то есть все манипуляции на мягком небе, они сводятся к тому, что отсекается часть маленького язычка, он укорачивается, и каким-либо образом вызываются рубцовые процессы в мягком небе для того, чтобы эта структура стала более жесткой, более ригидной и не трепетала, как флаг на ветру, да, во время сна. Так вот, считается стандартом, да, и есть возможность эти манипуляции повторять трижды, но с интервалом полгода. То есть сделали исследование, диагностировали неосложненный храп, выполнили манипуляцию, ждем полгода, оцениваем эффект. Недостаточный эффект, то есть есть положительный эффект, недостаточный, мы имеем право второй раз. Конкретно как бы в каждом случае, да. И это делается дозированно, дабы не навредить, дабы не получить осложнения. Андрей Евгеньевич, у нас есть звонок, я предлагаю послушать. Добрый день. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела спросить у доктора по храпу маленького ребенка. У меня ребеночку 4 месяца, и очень часто во сне у него вот такие звуки, нечто очень жесткое сопение, похожее на храп. Есть ли смысл вмешиваться, показывать ребеночку доктору? Просто не хочется тут по поликлиникам таскать такого маленького. Или это возрастное, оно пройдет когда-нибудь? Спасибо, Андрей Евгеньевич. Спасибо за вопрос. Если на момент вот этих эпизодов храпа ребеночек абсолютно здоров, то нужно просто сходить к грамотному лор-специалисту детскому, да, для осмотра. И если не будет выявлено какой-то грубой патологии, то, скорее всего, это связано с тем, что у любого ребенка в этом возрасте есть аденоиды. Да, они есть, они должны быть.
И, соответственно, в каком-то положении тела, когда мышцы ребеночка расслабляются, феномен храпа он может присутствовать. Если это возникает на фоне болезней, то есть каких-то выделений из носа, заложенности, тем паче надо идти к лор-специалисту, чтобы это решить. Убирать очаг, да? Да, то есть мы убираем воспаление, и, воспаление. соответственно, храп проходит. А так в этом возрасте это возможно, и это, как правило, не является какой-то причиной для супербеспокойства. Андрей Евгеньевич, ну вот у нас вопрос от мамы был, да, и у нас традиционная рубрика в программе «Вопросы читателей сайта Ярмама». Давайте посмотрим, какие вопросы нам задают в этот раз. Добрый день, скажите, пожалуйста, храп зависит от положения, в котором человек спит, и от степени усталости, и почему он не постоянный? То есть в одну ночь человек храпит, а в следующую храпа нет. Ну, это как раз вот можно прокомментировать таким образом, что те люди, которые храпят только в каком-то определенном положении тела, это, значит, еще не так далеко зашедшая ситуация. Тот, кто храпит в любом положении тела, и на спине, и на животе, это надо бить тревогу уже по полной программе. От степени усталости, естественно, потому что чем сильнее человек устал, тем быстрее он засыпает, погружается в глубокую фазу сна, мышцы расслабляются, все, пожалуйста, вам храп. И, соответственно, последний вопрос, он отсюда и вытекает. В одну ночь человек меньше устал в один день, в другой больше устал. В какой-то вечер он может себе позволить за ужином алкоголь, да, и, соответственно, в разные ночи он храпит по-разному. Второй вопрос, он такой из нескольких состоит. Где в Ярославле проводят диагностику храпа, как это делают? Мы уже частично, да, наверное, ответили на него, да, что это мониторинг в любом случае. Да, вот то, что здесь описано, как раз приглашают в диагностический центр. На самом деле и в Москве, и у нас достаточно широко принято все-таки выдавать этот портативный прибор на дом, потому что в своих условиях пациенту комфортнее. Многие люди в условиях больницы, им не совсем удобно спать, кто-то стесняется, кому-то просто подушка не своя и так далее. То есть на дом это хорошо, это будет более достоверно, он в своих условиях, он выполнил все свои вечерние ритуалы. Более комфортно, да, ему ситуация. Комфортно, он уснул и спокойно, как мы говорим, отхрапел эту ночь и выдал нам те результаты, которые будут объективны. У меня такой, у нас остается совсем немного времени, и у меня такой последний вопрос, да. Существует в мире более 180 запатентованных приборов от храпа, и в аптеке они доступны, да, разные средства, зажимы, клипсы, наклейки на нос. Подскажите, пожалуйста, вот как в этой ситуации можно ли самому себе назначить такой препарат, и вообще следует ли это делать, и безопасны ли они? Конечно, не следует, потому что приборов действительно масса, и они могут быть все запатентованы, но, во-первых, без осмотра доктора и без диагностики, как мы уже говорили, производить ничего не нужно совершенно. Да? Во-вторых, те, например, хирургические патологии или анатомические, которые могут быть скорректированы в результате операции, не нужно в этом случае клеить клипсу на нос, да? Нужно просто задуматься о чем-то более серьезном, пусть это будет и операция. И в-третьих, часть пациентов, мы их немножко сегодня опустили, да? Но это те вот люди, которые находятся в средней, в тяжелой степени апноэ. Они нуждаются в так называемой СИПАП-терапии, то есть это покупка специального аппарата, который осуществляет некую вспомогательную вентиляцию дыхательных путей во время сна. Так вот, если эти люди будут покупать клипсы, покупать мятные спреи, да, которые сейчас широко все это рекламируется, они могут дойти до очень серьезной ситуации. Не буду пугать, но описаны, тем не менее, и инфаркты, и инсульты, остановки дыхания во сне. То есть, это как заглушить симптоматику, да, и пропустить какой-то, да, можно вызвать мнимое облегчение на какой-то период, да, а на самом деле, если человек уже находится у нас, выдает нам там 30-35 остановок дыхания в час, то это уже очень грозно. Это можно не очень хорошо все это закончится, и не нужно тянуть, нужно идти к специалисту. Ну, Андрей Евгеньевич, я думаю, что после нашей программы все, даже кто как-то, скажем так, несерьезно относился к этому явлению, задумаются, да, и если
обнаружат у себя такие проявления, либо своих близких, то обязательно обратятся к врачу. Я благодарю вас за беседу. Я надеюсь, что нашим телезрителям была полезная информация, да, и советы, которые вы сейчас озвучили и поделились. Всего вам доброго, здоровья вашим пациентам. Спасибо вам, всего доброго, всем здоровья. Храп способен не только принести вред собственному здоровью, но и осложнить жизнь семье и близким. Поэтому не стоит относиться к нему легкомысленно и все-таки обратиться к врачу. Тогда ваш сон и сон ваших близких будет спокойным. А спокойный сон – это залог здоровья, которого мы всем вам желаем.